Друзья, всем привет! Надеюсь, у меня прекрасно слышно, видно, с вами Паблита. Сегодня мы забираем бесплатного 106 105-го стама, 5 без рангов, 6 с рангом. Нафармим трошки маскирана, пооцениваем составы, посмотрим, поиграем. Все сделаем по порядочку, все сделаем по красоте. Сейчас делюсь трансляцией в нашем Телеграме. В описании к стриму есть Телеграм, ТикТок. Подписывайтесь, присоединяйтесь к нашей движухе. Всем хорошего стрима, кто будет смотреть повторе. Надеюсь, меня прекрасно слышно. Фоновая музыка вам доставляет удовольствие. И вы жизнерадостный человек. Я делюсь трансляцию и погнали дальше. Так. Так, ломайся, ломайся. Да. Так, секунду. Сам себя слышу. Сейчас уже должно быть нормально. Ломайся, лол пупс, Святослав. Санча, с днем народжения, дякую, родной, дякую. Смотри, кто у меня тут поздравляет, да? Сифон, да видел, какую фуражку получил? Вот, смотри, серьезно, можно натыкивать сразу. А он сзади видел какой джойстик? Смотри, он сзади джойстик, смотри какой. Если у меня джойстик мой будет гореть, у меня он сзади есть джойстик. Двухметровый. Так, сейчас делюсь трансляцией и начинаем. Секундочку времени. Всем хорошего просмотра. Всех обнимаю. Спасибо, кто присоединяется. Проставляйте лайкос свой жирный. Подписывайтесь, кто еще не подписан. Оцени, пожалуйста, состав ВВС-109. ВВС-109. Мы собираем сегодня 100 лайкосов на стриме. И потом будет по очереди оценка э, составов и равная игра с э, теми людьми, кто в очереди кинул заявочку. До этого времени, до этого. А ну подожди, стоп, стоять. От чего пропуски кадров? Сейчас. Сейчас я трансляция поделюсь секунду. <клёх> Странно. Так, бак. Пам, пам. Править. Странно. Так. Это сюда. сейчас вроде нормально. О, настроилась. Странно. Здорово, братан, я сегодня стаму забрал и поздравляю тебя. Спасибо, Мих Михаил. С днем рождения, Святослав, дякую. Завтра заберу стама и стоит брать то на очки у меня уже 400. Не, подсобирать надо и больше взять лучшего игрока. Валик, привет. Здорово, родной. Привет всем. Привет, родные. Спасибо, кто присоединяется. Проставляйте лайкосы свои жирные. Подписывайтесь, кто новенький. Поблито салам с праздником. Гарлик, дякую. Спасибо. Опа, Джан! Привет, братуленчик Иисус, здорово! С днем рождения! С днем рождения! Спасибо, родной! План такой. Мы сейчас стама забираем, фармим маскирана. Параллельно потом начинаем у кого пабло абик, у кого игры оплаченные есть, кто залетает за донейт. Э, без очереди делаем оценки и играем в равную и так далее. А потом, когда собираем 100 лайкосов, э, те, кто в очереди, залетаем и начинаем по очереди валить всех, кто там оценка, равная и так далее. Ты тоже Стама забираешь? Да, я считаю Стама, даже если мне не нужен, его надо забирать. Это пушечка. Посмотрим на обмены, на какие-то пойдет. Куда-то его определим. Стам <coughs> вроде нормальный. Да он у меня был, это классная карта. Из пара Вандейк Мальдини, кто лучше? Вандейк. Не хочу переплачивать просто. Я бы Вандейк брал. Однозначно. <coughs> Так. Э -э так, вместо компании он хорош, конечно. Только я не знаю, стоит ли вместо компании его ставить. Компании 105. Забрав стама плюс 1 ОВР уже 108. Забрал его, он очень хороший, советую даже в основу. Привет, Пабло, еще раз, днем рождения. Серега, дякую, бро. Ван Дейк и стам в Праге монстры. Да, в Прагу их отправь на отдых. Ван Дейк и Салиба это лучшее дуо в игре, уверенно. Ну, наверное, для тебя, да. Пабло, питание, чему я проходил героев через них? Низ, але в мене закрилось на деякому моменті, ну видно, не хватило у тебе жетонов. Там 105 тоже. Пабло, з днем рождения, Лондон, дякую. Пабло, так що, кого будеш, э, за фрагменти забирати? Я ще не знаю, хто ще откроется. ми ждем, ждем, друзья. Ми ждем, хто ще у нас откроется. Еще ж не всі відкрились. Блин, а что ж, интернет э, показывает, что то как-то плохой чешу, я не могу понять. Вроде нормальный интернет. Это желтая это красная килобиты. Что-то может со связи. Mm -hmm. У вас э, трансляция вся нормальная, не тупит, ребята. Будете говорить, если что, добро. Так, Владимир Юа, привет. У меня закрылась на подарунку там, где 200 кристаллов. Но ты, потому что, может быть, не нафармил оч очков для того, чтобы пройти. В мене у меня уже 700 пазлов. У меня 1300 где-то так. Еще событие не закончилось, а уже все бегают почти со 107 игроками. Спасибо, Назар, за подписочку. Ребята, кто лайк не проставил, не подписался, залетайте в семью. Ісак, така імба. Ісак увірена імба, да. Привіт, щиро вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати, щоб всі мрії збулися і щоб в житті переслідували тебе тільки перемоги. Дякую велике за підтримку. Дякую, родной. Дякую, дру друже. Так. Слава Україні, героям слава. Привіт, Андрій. Нормально, чутно, видно, все чіки пуки тюрама, чи вандейка 107 брать? Конечно, вандейка, если 1000 есть, бери його. Видно, що спокойно граєш уже. Почему видно? Это iPhone. Реал Мадрид, ценки матч, это iPhone. Я с айфона играю. А чего ти взял, что споко? Экомаркет, привет, Святослав. Привет, с днем рождения, бро. Здоровья и счастья в личной жизни. Спасибо, Артурчик. Пабло, привет, с днем рождения. Емеся ваши вашей лизе, нема братик. В Телеграме следи за новостями. Это может каждый четверг будет. У меня, я вижу, пропуски, пропуски трансляции есть. То есть у меня кадры пропущены не ноль, кадры пропущены ноль. А пропущены кадры в мережа, заголон, выходный битрейт большой. Я не знаю, что-то у меня может интернет плохо передает сигнал. То ноль, то начинает пропускать. Но что-то кадры не то, что вчера было, не плавненько. Но вот это именинник с днюха всех благ, тебе здоровья и родным. Привет, витаю, Буфон имба? Не. С днем гули, дякую. Э, я не понимаю, оно то, короче, нормально играет, то ненормально. Я не понимаю, почему сейчас плавно интернет работает, ноль пропусков. Только что я играл, начались пропуски. Я не знаю, за чего это. Сейчас проверим, заходим в тренировку. Опа, обратно пошли. Я с уже забрал. О, уже чуть-чуть лучше, но есть моменты. я не знаю, бро, из-за чего это. Это надо поэкспериментировать. Может перезапустить игру. Так, сейчас пока все четко показано. Здорово, бро, поздравляю. ТГ писал, еще раз поздравляю. Я сейчас в машине до Карпат проезжаю. Ого, добрый вечер. Спасибо. В равной игре какая-то дурка происходит. Что именно? Мы не топ. Буфон? Но в равной игре в с атаки тоже что-то он тянет, но очень много тоже пропускает. Не скажу, что он прямо имба. Да, вратари имба сказать, что кто-то имба. Все вратари по трошечке пропускают. Мистер Али, привет. Так интересно, если я вот тут нажимаю на паузу. Так. А если вот это нажму на паузу музыку? Так, сейчас проверим. Все равно пропуски идут. Не знаю, надо, наверное, интернет э -э, перезалить. Пере пере Странно что может тянуть <laughs> так так сейчас вроде все четенько, она ну, включаем музыку Сейчас все вроде нормально. Так. Сейчас поставлю чат, чтобы удобно было. Так. Сейчас, секунду, ребята. О, обратно пошло. Хорошо, выключаю. Проверяем. Как вам трансляция, ребята? Броев Кройфа. Нет, не брал. Вратарь. Это такая позиция, что он может быть идеальным. Все пропускает. Да, все пропускают. Привет, Пабло. Хорошего тебе стрима. Что можешь сказать про Вандерсара? Хороший вратарь. Граешь в паб, Сейчас нет. Не пив сегодня? Нет. Вандерсар зимний не ответил. Всем спасибо за ответ. С днем рождения. Спасибо, мистер Али. Привет, Пабло. Еще раз витаю с днем рождения. Обожаю местного здоровья. Да здесь всем риздислилась. Дякую, Илья. Покажи состав, пожалуйста. В Ютубе подпишись, Михаил, и посмотри мой состав. 110. Ты ж видел видео. Альф, гуд. Все нормально. Трансляция топ. Норм. Вроде норм. Все хорошо. О, уже снова кадры меньше стали у тебя. Что можешь сказать про Бехема 106 Можно, брат, очини? Ну, он штрафные хорошие бьет, а как игрок будет, ну, слабоват. Я не знаю, почему. У меня такого не было. А у вас чувствуется трансляция, что меньше, что кадры проседают или что? Прямо чувствуется, чешу Да, я вот это выключу сейчас. Да я даже игру отключил, а кадры проседают. А из-за чего они проседают? И что-то с интернетом, ребятки, наверно. Сейчас. Странно. Что-то с интернетом. Ну ладно. Если вам, если все хорошо, ну будем так, а потом я перезапущусь, и попробую. Но не сейчас уже. Так. Скажите, если будет сильно тупить, то скажите, сейчас вроде ничего не тупит. Так, скинуть. Как отметил, все хорошо, перезапусти стрим и перезагружая нет, лучше будет. Но давай будем из-за одного тебя сейчас стрим перезапускать, Иисус. Ребята, перезапустить стрим э, или вам нормально? Я просто ну, не знаю. Если там дьявольски некрасиво, э, нету никакой там четкости и все остальное. Не надо мучиться, вы скажите, я пойду перезагружать роутер, остановлю стрим и перезапущу его. Потому что один Иисус пишет, что э, есть пропуски кадров. Больше никто не пишет. Я, мне надо понять, мне перезапускать стрим, либо оставить. Саламчик, как, про, праздничный настрой. Отлично. Что минус? Пиде минус. Нормально. Пабло, привет. Все гудно зараз. Здорово, как дела? Гов, равно, если есть очередь, запиши. Ты первый в очереди, я сейчас забираю стама, фармим маскирана, а потом будет дальше у кого Пабло аби, кто за донейт залетает по очереди, ты первый. Нормально все. Ну все, тогда стримим, а потом сейчас принцесса придет и попрошу, чтобы она интернет перезагрузила. Я надеюсь, не оборвется трансляция, если она перезагрузит. А может оборвется. Виталий, и тебе падла привет. Есть просадки. Есть просадки? 1080 же в чем не нормально? Ну, качество, говорят, не то. Так, забираем монеты. Я иду таким образом, смотрите. Я иду вот таким образом. Раз. Потом... Два. Потом 3. Потом 4. Маскира наловили или нет? Так вот, 200 кристаллов и у тебя бесплатно матч играется. Не может быть такого. Он по-любому должен открыться. Тренировка кто-то говорил. Я кровь вам играл, он такой э, поворотливый, шустрый и у него огонь. Шмаляй, дай боже. Кого на по 350? На рынке посмотри фамилии какие есть. Ты что думаешь, э, я их помню всех наизусть? Я ловил два, Влад, я ничего себе, двух пимов, ни хера себе. Через низ лучше. Вместо маскирана на воротника только. Виталик, ты смотришь, что написано? Привет. Взял Бейла вчера. Поздравляю. Так. Ребята, кто присоединяется, прожимайте лайкос на стриме и подписывайтесь. Так, снизу в описании есть Telegram и Twitch. Так, сюда. Здорово, Рулец. Тигр Лев. Дойти бы тут до конца 8. Двух поменял гравцы, Как ты мог двух, двух поменять? Что-то мне мало это верится. И у себя, конечно, хороший. Опа, а дальше все. Что-то интернет плохо работает. Та я не знаю, если ты перезагрузишь. А можешь вот здесь вот э, попробовать шнур ставить в компьютер? там сбоку белый шнур такой ставить его он вставлен хорошо такой толстый нос такой как интернетовский. Я просто не знаю если ты сейчас пойдешь перезагрузишь да ну может этот стрим оборвать да ладно не надо я потом туда перезагружу спасибо кульку видно, только я не понял что у меня дальше нельзя пройти а что с ток Тут лучше, тут, тут идеально. Иисус и Хатлайн, Гарлик, Лолпу, Санчо, Володимир, Артур, Гулит Кумела, всем привет. Мистер Али пришел, GPT час, здорово. Купыв, э, короче, всем чату привет. Молодец. Надо по низу проходить, так хватит жетонов, я так играю и хватает. Чуть, так я поверю по низу проходить? Ладно, так тут бесплатно должно быть. Я только что вот эту штуку открыл. И вот эта верхняя должна бесплатно быть. Я только что вот эту открывал. Может, это ж глюк какой-то, надо это перезапустить. Руслан, отлично. А как такое может быть? Я ж открыл. Причем здесь вниз вверх? Я ж только что открыл эту штуку? Вы видели, какой последний? Перемотайте стрим, посмотрите, который я последний открыл. Жетонов силы меньше 12 у тебя сейчас вот и не дает. Подожди. Хроники, герои. 5 э, синих и 19 красных. Так тут бесплатно. Тут э, э, нижнее мне не надо. С днем рождения, спасибо. Я какой последний открыл? Вот этот я открывал. Набор героев я открыл. Только что. А ну посмотрите на стриме. У меня так в начале события было. Всего хватало, но не открывало. Это глюк какой-то. Привет, Санек. А ну монтаните стрим. На 2 минуты назад, на 3. По верху много вкладок, а по низу это быстро проходит. Да зачем ты одно и то же мне говоришь? Лагает микро, экран вебка. Потлайн, у тебя все хорошо? Ну ты меня пугаешь. У тебя должно быть 15 синих. Для чего? Да, мне сегодня днем то же самое заглючило, а всего достаточно было. Перезапускай стрим, лагает капец. Все, понял. Давайте сейчас перезапускаю.